Добрый день, дорогие друзья. Здесь коллеги из области в том числе. Давайте поприветствуем Яну. Яна – это наш куратор по Тольятти. И сегодняшняя наша встреча обусловлена потребностью населения знать о проекте «Благодарю» намного больше, чем просто то, что мы собираем вещи, их раздаем. Люди хотят уже знать, а как это происходит, а какие документы нужно, а зачем вообще нужны документы. Для многих это вопрос, почему мы требуем документы с благополучателей. И почему мы не даем вещи, когда к нам просто с улицы приходят и говорят, вот мы тут вещи хотим. Вот этот вот вопрос мы сегодня раскроем для того, чтобы наши кураторы, наши волонтеры, те, кто в области хотят нам помогать, также видели и понимали, зачем нужны отчеты, зачем нужны реестры, зачем нужны фото и видео отчеты. Это очень важный момент. Сегодня у нас будет выступать юрист проекта Крицкова Евгения. Мы дадим слово, и бухгалтер проекта Курнова Ирина. Я сейчас скажу вводную часть и хочу, пользуясь случаем, продемонстрировать наш годовой отчет за 2020 год. Какие у нас проекты были за 2020 год? Само собой, благодарю. Дома лучшие с Икеи при партнерстве с благотворительным фондом Евита. Патриот 63 волонтеры здесь есть. Они в период пандемии ездили, убирали захоронения. Эко-губернии. В прошлом году по эко-губернии мало было мероприятий субботников, потому что тоже из-за пандемии. Я думаю, что в этом году мы это все подтянем. Наши контейнеры, которые стоят в Самаре, Тольятти, Новаку и Бышевске. И в этом году у нас стартовал проект «Добрый комбинат». То есть мы сделали мастерскую и, соответственно, сейчас продолжаем этот проект, продолжаем ремонтировать одежду. Социальный магазин мы открыли. В прошлом году, к сожалению, мы вошли в этот год с убытком по магазину. Здесь тоже, конечно, она сказалась пандемия, то, что мы не работали, но магазин выдавал вещи совершенно бесплатно тем, кто попал в трудную жизненную ситуацию. Результаты по проекту «Благодарю» за 2020 год – 7008 благополучателей. Такая цифра у нас появилась благодаря тому, что мы поменяли учет. Если мы раньше считали людей, которые приходят на мероприятия за вещами, мы посмотрели, какой объем они берут мешками. И мы попросили две графы. Одна графа, где они расписываются, а вторую графу мы сделали, чтобы они писали честно, сколько у них в семье проживает людей. То есть приходит она одна, она берет у нее 5 детей, 6 детей, 9 детей, плюс бабушка, папа, соответственно, 11 человек. И вот из этих результатов получилась у нас такая сумма. Плюс наши партнеры, организация благотворительного фонда, которая помогает тоже своей категории благополучателей, они тоже дают нам цифры, там тоже 100-200 человек. Это реальная цифра, она у нас задокументирована, то есть на эти людей есть документы, о которых мы подробнее расскажем, какие. 30 многодетных семей, это у нас еще к Новому году получили подарки с химией. Очень много детей, у нас историй, не буду на них останавливаться, потому что каждая история – это своя судьба. Как правило, тяжелые, как правило, какой-то пожар, ушел муж, и эти люди не менее нуждаются не только в психологической помощи, но и вещевой, потому что когда твой ребенок одет и обут, это для женщин очень важно. Нет ничего страшнее, когда в какую-то погоду твоему ребенку нечего одеть, а у тебя нету денег. А вот это на самом деле очень печально, и мы это как раз проблему нашим проектом решаем. Также у нас проводятся мастер-классы и в Самаре, и в Тольятти. Сейчас еще и Соклы к нам подключаются. Проект «Экобум». В прошлом году проект «Экобум» прошел у нас достаточно тихо. Он прошел у нас онлайн. А здесь у нас партнер, который в этом году будет делать сайт для этого проекта. Он пользуется очень большой популярностью среди разных групп, тех, кто занимается творчеством. И самое интересное, и благодаря этому проекту мы открыли, что в нашей Самарской области, именно в сельских поселениях, самые лучшие экодизайнеры. Мало кто знает, что они путешествуют по всему миру, и у них такие коллекции из разных пластиковых бутылок, которые пока вот так не приглядишься, ты никогда не поймешь, что это что-то вторичное. В этом году мы сделаем, скажем так, я надеюсь, хороший пиар у нас в соцсетях этому проекту. Также в этом году мы запустили проект «Добрый маркет». В рамках проекта то, что благотворительные организации производят,
Вот. Мы это раздавали за пожертвования и перечисляли тем благотворительным фондам, которые принимали участие в этом мероприятии для поддержки их уже уставной деятельности. Проект «Социальный магазин», я про него говорила, пока он на Белорусской, к сожалению, мы, наверное, его закроем и переедем скоро в Самарский район. Проект «Дом лучше Икеи» многие, даже мои сотрудники, волонтеры не знают про этот проект, потому что мы постоянно занимаемся благополучателями теми, которые у нас в гуманитарном центре, но в этом году мы отремонтировали 16 комнат для паллиативных детей с фондом Евита и Икеи. Благодаря этому проекту еще удалось привлечь дополнительное финансирование и обеспечить некоторые семьи дополнительными медицинскими препаратами, потому что они стоят очень больших денег. Смысл этого проекта в чем? Ребенок, да, он всегда лежит, и ребенку нужно очень много. Да, вы здесь видите всяких дополнительных средств, которые мамочка должна там полчаса-час менять и прочее. И, как правило, у людей все деньги уходят непосредственно на препарат, и какое там уже благоустройство комнат, уже не до этого. Вот это как все-таки наша организация «Свежий ветер» по благоустройству, и мне хотелось этим детям как-то помочь, но мы не благотворительный фонд, мы не можем им там купить лекарства и делать сбор, этого нет у нас уставной деятельности, поэтому мы совместили с Ольгой Шелест наши усилия, мы написали проект, попал в топ-10 лучших по России. Я думаю, что мы будем его продолжить, потому что сами видите, как чистенько, как приятно. Представляете, маме, которые вот пришли и неожиданно отремонтировали комнату ребенку. Программа «Патриот-63», вот у нас серебряные волонтеры здесь, которые помогли нашему руководителю, самому молодому, 15 лет, Сергею, в реализации проекта, и вместе с ними благоустраивали места захоронения. Проект «Дерево на день рождения». Московский проект, мы здесь являемся представителями. Если кто-то в Москве кому-то дарит дерево на день рождения в Самаре, то мы его здесь сажаем. Моя задача состоит в том, чтобы найти место, куда посадить, согласовать. Как правило, это детские сады, больницы, то есть учреждения, куда можно передать это дерево, за ним будут ухаживать. Вы до этого посмотрели, как все хорошо, как все замечательно. Но это очень большая работа. И об этом нужно говорить, и это нужно объяснять. На всю вот эту нашу деятельность ушло почти 6 миллионов. Это президентский грант, это пожертвования от юридических лиц. Это вот социальный магазин, смотрите, сколько мы всего заработали из того, сколько нам нужно было. И мы даже не оправдали аренду. И пожертвования от физических лиц, а пожертвований очень мало, потому что сама такая специфика. И многие думают, что благоустройство, этим должны заниматься государство. Но мы не пересекаемся с государством, мы не благоустраиваем то, на что выделены деньги. Мы берем, допустим, квартиры детей, да, это тоже благоустройство. И куда потрачено? 3000 на «Патриот», это чисто краска была, остальное все за собственный счет. Эко-губерния, это вот эти 3 дерева. Административные расходы, это расчетный счет. Ну, это потом может бухгалтер рассказать, что входит в административный. Дома лучше с Икеей, как раз на ремонт у нас ушло 1,5 миллиона. И все остальное, наш любимый проект «Благодарю», обслуживание контейнеров. 350 тысяч в месяц у нас уходит. У нас на сбор 1 килограмма одежды с контейнеров ушло в прошлом году 65 рублей. Мы всегда ведем учет, потому чтобы знать, что нам нужно подправить. Этот финансовый отчет, он ложится в программу на следующий год. То есть мы уже сейчас планируем, какие у нас будут программы, как мы будем развиваться. Мы смотрим, что нам не хватает, а нам действительно очень много не хватает. И это все есть на нашем сайте благо-самара.ру, вы можете посмотреть. Постарались расписать как можно лучше. Ну, будем еще смотреть следующий отчет, и я надеюсь, у нас будет получше. Наши партнеры у нас тоже будут дополнительно вывешены на нашем сайте. Вот, и то, что поблагодарю в этом году. А так как в городе мы, в принципе, со всеми уже заключили договоры по раздаче одежды, в этом году мы едем в область и много будем работать с областью. И в данном случае мы сейчас будем записывать видео, которое нужно для людей, которые хотят открыть пункт выдачи одежды в области.